Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz. Сука, вниз. Под новый халичный депрессивный трек карниз. Прямо, да? Не то чтобы я злой, просто порой жжет, бля, как огонь. Когда от соседских криков и стонов. Подымить на балкон. Я вообще курить так-то, бля, пытаюсь бросить. Их нервов и настроение осень. А на балконе холодно, сопливая погода. Не суицидальных, я б сказал, что летная. Как утрошена, я никуда не тороплюсь. Живу неспокойно и вечно скачет пульс. Минус на плюс, настроение мне только поднимет. Если кто-то разнесет, бля, соседу дыню. Соседа не стало, у кого занять теперь, если мало не привлекался, хотя. Бля, я еду, понял. Че? Ну, Тимур дал этот колбу. Сейчас еду, ну, опять на работу. Он меня туда обратно свозил. Кто-то уходит, кто-то съезжает. Сейчас будет, Зая, сейчас будет. Че говоришь? 2 секунды, подожди, пацан по телефону пообщается. Как там у тебя адрес? Вообще обычно соседи говорят. Прямо, братан? Да-да, прямо. Чё говоришь? Сейчас, секундочку, братуха, сейчас пообщаться, пацан, по телефону. Скажи точно адрес, прямо где, ну, у тебя дом. Горького, 10. На это. Все, братан, там звук просят, пиздец. Нагадил, будь он не ладен. Кнопки сожгли, забавы ради. Хули. А чё тут сказать, гитарист летить, пианисты ебать. Голоса, крики, ругань, хлопает дверь. Это давит, хоть манометром мерь. Вывод один, хороших соседей нет. И для кого-то я тоже сосед. А эти с пятого спятили, жарят в том же духе. Спадик звуки, старой доброй бэта. 9 часов. 9 к ряду лет, дрель дяди Славы в уши. Дяди Юры уже нет. Да мы опять на работу, кизочка. Водочку сосед сосет, и его всего трясет. На тихо, хоть до обратно смотрели. Я же звонил, говорит, что ты приедешь? Да, да, еле. Чипомет на карнизе, и те, кто сверху вечно. Че, говорит, он говорит, типа, ты знаешь, типа, как приехать? Наставили мрачных тачек. Принцесса киска, привет, ты кто? Молодец. Подростки затегали напрочь все стены. И парни с кулаками мыслят, что они сильнее системы. Подожди, охуенная песня. Че? Едем куда-то, не знаю. Да, да, в очках. Да ладно, что на работу еду. Ты это, а кто поедет? Братан, 9 часов. Почему моя судьба? Ну, на моей поедем. Ну ты кто, скажи, чтобы я знал, кто ты. Это же высший каратист сосед. Я работаю. Среди ночи отрабатывает удары. А я поутру чуюсь мятом с грушей на пару. И твоя жена заебала. Слышь, алло. Встряхивает на мои окна свой ковер. Я вдруг подумал, вот бы было прикольно. Когда она вешает белье, бля, под стеклом. Дернуть это все к хуям вместе с сукой вниз. Под меланхолично депрессивный трек карниз. Не то чтобы я злой, просто порой жжет, бля, как огонь. Когда от соседских криков и стонов меня дергает подымить на балкон. Я вообще курить так-то, бля, пытаюсь бросить. Но от этих нервов не осень. А на балконе холодно, сопливая погода. Не суицидальных, я б сказал, что летная. Как утрошена, я никуда не тороплюсь. Живу неспокойно и вечно скачет пульс. Минус на плюс, настроение мне только поднимет. Если кто-то разнесет, бля, соседу дынь. Соседа не стало, у кого занять теперь, если мало. Не привлекался, хотя привлекало. Не улыбался, вечно корчил ебало. А жизнь кипит этажами. Кто-то отходит, кто-то съезжает днями. С мусорным ведром и ключами. Ночами в пижаме. Вообще обычно соседи говно. Чьи-то кондей вечно капает мне на окно. Чьи-то детей с...
не угомонить, пианисты ебать, гитаристы и тить. Чей-то Паджеро вечно хуй знает, как припаркован. Чья-то жена часто водит к себе незнакомых. Я как в подъезд зайду тут, как тут участковый. Кто-то сучарит в полоборота, в полслова. В лифте опять кто-то нагадил, будь он не ладен. Кнопки сожгли, забавы ради. Хулиганы, а чё тут сказать? Гитаристы и тить, пианисты ебать. Голоса, крики, ругань, хлопает дверь. Это давит, хоть манометром мерь. Вывод один, хороших соседей нет. И для кого-то я тоже сосед. А эти с пятого спятили, жарят в том же месте. Я с другом и с Давидом. Старой доброй бытовухи. Дрель дяди Славы в ухе. Дяди Юры уже нет, и отжали хату внуки. Водочку сосед сосет, и его всего трясет. Еще чуток, и блин помрет. Глупость и грубость блестит, как птичий помет на карнизе. И те, кто сверху вечно, топят тех, кто снизу. Наставили мрачных тачек на пол двора. Осторожней, соседи, ведь здесь играет детвора. Подростки затегали напрочь все лифты и стены. И парни с кулаками мыслят, что они сильнее вот системы. Мы давно дружили. Десятки стали чем-то вроде культа. И красок не до... Как в телек с помощью пульта. Залезь на крышу и дуй там. Пишу вам, пищу мамы. Полна голова, хоть и пуст карман. Соседи по хатам засели, а во дворе вовсю уже распускается зелень. Смотри, сейчас все, что есть, расплескается на земле. Каждый бытом убит, ведь быт однообразен, бразен. Держи краба чисто по-соседски, закал советский. Забью сейчас, как Уэйн Грецкий, раздую. Держи еще раз по-братски петулю. Уверен, ты смехнул, брат, о чем я тут толкую. Стена между нашими жизнями, неслышными нашими мыслями. В домах на домашнем аресте, все вместе. Стена между нашими жизнями, неслышными нашими мыслями. Не, братан, вот еду в кафе, подъезжаю уже. Все вместе. Стена между нашими жизнями, неслышными мыслями. В домах на домашнем аресте, все вместе. Стена между нашими жизнями, неслышными нашими мыслями. В домах на домашнем аресте, все вместе. Стена между нашими жизнями. Гера Джио, неслышными нашими мыслями. Сибирь вокруг, в домах на домашнем аресте, все вместе. Вот и все, ребята. Не верю, блять, людям и рыбам. Если люди не близки, а рыбы не искренни. Видать, ментовка закончились ластики. Чтоб наши делишки почистить. Нас видно в бокс под землю, раз нас не видно. Или мы каждый свой перхоти чисто по мирной. Чисто по миру переобувшись. Теря километражи на мере не мерю. И на мой бонг, как на Боинг, много пассажиров. Тут потеряю твое тело заживо доживо. Тогда скажи нам, кто тут наживо. Если пять перед лицом и сзади три сложено. Гелендваген. Арифметика. Видел для многих президенты метят как. Видел, как табор уходит в небо, а за ним души тех, кто не стал президентом. И первым, что вынесут ноги, страшнее всего забыть близких. 12-й. И как ты не старайся, майся, тебя нагнут тут, бля, в позу доги. Было бы пару лямов, блять. Сейчас я выйду с машины, подожди. Я бы поменял их, не глядя. Будешь налево, потом, эй. Хотя не поменял бы.
Сейчас, секунду, кто не верит, сейчас покажу. Все, братан, на связи, хорошо? Если что, звони там, пиши. Колбу оставь, братан, себе, хорошо? Давай, братан, на связи. Если там слышишь, что-то будет выебываться. Угомони, нахуй. Давай, братан, на связи, если что. Да. Хули ты пикаешь, гандон ебаный, нахуй. Давай, братан. Вот он, бля, красавец. Вот он, красавец, бля. Чё, как, кого, чего, нахуй. Слышишь, там, блядь, шарф какой-то висит. Ой, бля, позвони. Позвони, у меня нету номера. Все, давай.